Ну, на які підстави ви зупинили машину? Згідно правил дорожнього руху? Ні. Ні. Ні? Машина може рухати? Ні. Чому? Ні. Хто у вас старший? Капітан, старший? Машина може рухати? Чому? Приїде підстави не зупиняють? Прийде слідча оперативна група, перевіряє законність підстав перевезення вантажу. Як це законність? А, а ви для чого тоді зупиняли? Документи її? на вантаж. А ви для чого її зупиняли? Я ще раз. Ви визиваєте слідчі оперативну групу. Виміли. А А кто вам не кто вам доктор? Что вы Вы машину задержали, протокол составлен задержание машины. Составляется. Составляется? Я вас прошу, пожалуйста, представьтесь. Нет, жетона вашего не видно. Пожалуйста, жетон. Что вы мне сказали? Я говорю, жетон. палец, палец, ай, что вы делаете? Вы мне палец прищемили. Я хочу написать на вас жалобу. Пожалуйста, в жетон удостоверения. Вы следуете? Нет а такого. Ну, да вы милиционер. А что? Не, не Нет, я спрашиваю, он по исполнении? не при исполнении. Вот. Просто прогуливались. Конечно, просто. В Туалет или на Ваша рыбалку. Вы к а, начальнику роты ППС сядете или куда? Ах, что это? А вы его не знаете. Посмотрите, пожалуйста, в какую машину сядет? До начальника роты ППС или нет. У нас рабочая милиция в последнее время такой стеснительной стала, что непонятно. Почему вы стесняетесь сказать, что вы следуете? Это же незаконные ваши действия в этом случае. Вы приехали в следственной оперативной группе? Я не бачу, я вас пытаю. Вы приехали в следственной оперативной группе? Вы в составе следствия? Меня зовут Швец Александр Владимирович. Я глава правления практики порядком комплект. Рассказываю вам, значит, что у нас здесь системно Работники правоохранительных органов совершают злочины, незаконно блокируют деятельность нашего предприятия. Незаконно блокируют. Что что? Предприятие проводит на Жуковом расчистку. А в чем случай? Нехай, нехай Проводит расчистку. По проекту есть все необходимые дозволы. Вы следователь новый? Составляйте какие-то, пожалуйста, процессуальные документы на ваши действия что ваши действия сейчас выглядят это мягко. Это, я не заставляю, я вообще. Следовательно, что? Не Приехала следственная оперативная группа. Вот Нет. человек говорит, что он не следует, что он тут сюда порыбачить или пописать приехал. А то я как бы следственная оперативная группа, но я не следователь. Можно ехать? Нет, Меня порвают. Вот видите, опять следователь говорит, что нельзя ехать. Почему? Хотя не следователь лицо процессуально самостоятельное. Никакая это Камбри указаний давать не может. Послушайте. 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 Командир роты ППС, как этими всеми этими Виктора. Машина може їхати або ви її задержите. Ви задержуєте машину, но откройте дві, скажіть. Може водитель їхати або ні? Дектора. Сьогодні 30.01. Зараз 20 година, 50 хвилин. Машина, яка була спинена в 13.30. Співробітники ДАІ поїхали. и она звільнена поїхала.